сорт Вибрант. Вот такое плодоношение. Эта ягодка очень тяжело этот год перенесла. Было сильное у нас тут наводнение. Такие громкие красивые. Вода шла прямо под листочками у клубнички. Вот так шла водичка во время цветения. И когда наливалась ягодка, начинала вот в таком состоянии, она была вся в воде. Но только цветоносы благодаря Особенности сорту цветоносы стояли все вверху. Вот видно, что некоторые подгнили, но так вот грона вся практически целая. Гнилой ягодки нету. Несмотря на то, что она здесь стояла в воде. Вот у нас здесь прокопана канавка. Видно, что она еще очень мокрая, даже зелень стоит. И вступить сюда невозможно. Здесь водичка выступит. Но к сожалению у нас не получилось привести в порядок эту грядочку. Вот даже если сейчас ее вырывать, бурьяна, она просто вся очень мокрая. Здесь еще стоит вода. Так что просим прощения за неряшливый вид грядки, что она в бурьяне. Обычно у нас такого не бывает. Но урожайность я хочу показать. Это просто, это просто красота. Вот. Вот ничего не подстроено. Вот просто сюда все цветоносы упали на эту сторону. А так цветоносы все стоят вот так на уровне листочка. Вот видно, что цветоносики стоят. Когда ягодка наливается, они немножко опускаются. Потом первые 2-3 ягоды снимаем большие, они опять поднимаются, цветоносы, и стоят сверху над кустами. Конечно, зрелище очень красивое. Вот некоторые еще стоят цветоносы, видно. Вот так. Ядка очень плотная, сочная и вкусная. Вот. Пятка очень вкусная. Сейчас посмотрим, какая она внутри. Сок прямо капает. Очень сочная. Сочная, вкусная. Не пустая в середине. Вкусная, очень вкусная. Выраженного привкуса земляники особого нет, как у дивной, хумигранды но сладость вы...